Знайте, а лучше запишите, что в ситуации неопределенности 93% активности нашего мозга направлено на поиск угрозы. И только 7 оставшихся сфокусированы на возможностях. Главный навык успешного человека – это умение видеть возможность там, где другие видят опасность. Биткоин. 93%. Пирамида – это вообще непонятно что, это непонятно, когда взялось, оно рано или поздно кончится. Оно было. $80. Я не знаю такого бизнеса, который, вложив $80, можно было бы получить 11 тысяч спустя пару лет. Такого просто не бывает. Если бы я тогда не купил машину, а купил биткоины. На все эти деньги. Но 7% увидели возможность, 93% увидели.